Мінімізувати власну залежність від підприємств надавачів комунальних послуг. Таку мету перед собою ставить мешканець інгульця Юрій. Він переконаний, суттєва економія цілком реальна, якщо раціонально використовувати природні ресурси, а ще показує платіжки з відносно копійчаними сумами до сплати, як для двоповерхового будинку на 100 квадратних метрів зі стандартним набором побутових електроприладів. Світ 53 гривні. гривни. 58 копеек ⁇ это предыдущий месяц, это солнышко было поменьше. И получается это июль, э, вернее август, э, 47 гривен, 88 копеек. Ну а там получается июль еще меньше, то есть ну, за свет. То есть чем больше солнца, соответственно, я чаще включаю все в доме. А зимой? А зимой, а зимой, да, зимой, зимой больше, ну, как бы, на, на аварийные мне хватает, то есть, если э, аварийные вот светодиоды горят, то мне одной зарядки, полной зарядки, мне хватает на месяц, на месяц, то есть, ну, это понятно, что крестиком вышивать не получится, но, грубо говоря, глаз не выкалишь, ну, как объяснить, то есть, видно... Що то взяти і, і так далі. Електроенергію Юрій отримує за допомогою сонячних панелей. Навіть в осінню пору вони дозволяють суттєво скоротити споживання купованої. От, допустим, зараз виключили світ. Котлу нужен насос. Без котла він не працює. Здесь другий етаж теж насос. Будемо говорити, принудительна циркуляція. Ну, світ нужен для того, щоб. работала хотя бы как минимум система отопления. То есть сейчас преобразователь включил и то же самое, что и было. То есть солнечные панели заряжают аккумуляторы, стоит преобразователь и все, то есть свет есть. Ми вже розповідали про попередній винахід Юрія, зниження теплоємності приміщення за допомогою багатокамерного термосутеплення. До речі, цю технологію у 2015 році було запатентовано. Успішним виявився ще один експеримент криворізького винахідника котел, що працює на низькокалорійному паливі. Простіше кажучи, у ньому можна спалювати практично все, що може горіти. Здійс такий принцип єсть муфільної печі. Розогрівається камера до 800 градусов и дальше в нем можно сжигать резину, пластмассу, ветошь, очень любое топливо, солому, там лузу неважно что все, что фактически все, что горит, то есть и у него такое есть свойство, у него большая площадь теплообмена, ну как большая, 1,7 квадратных метров, то есть если там у производителя у обычного, да, котлов там 0,8 метров, это считается очень хорошо, то здесь 1,7 рабочая площадь теплообменника. На выходе из дымохода можно держать руку и, то есть, ожога не будет, то есть все тепло остается в доме. Нічого складного в облаштуванні котла немає. Посміхається Юрій Цегла, колесникова решітка, теплообмінники, насос і ще одна нехитра штука зі звичайнісінького відра, яка захищає від чадного газу. чтобы не выветривалось, не выветривался жар, вот он прогорел весь, закрывается задвижка, и дальше через циклон он фильтруется, идет как бы отвод такой наружу, то есть, чтобы человек не угорел, все равно идет какой-то процесс горения, как бы это выделение газов угарных, и чтобы человек не угорел, то есть делается такая защита. Обычно э, люди как то есть могут угореть из за того, что там закрывает или прикрывает задвижку тут э, как бы своего рода как клапан такой который ну спасает человека все равно газы будут отводиться то есть без выветривания он может работать как с глухим подом тут сделана равномерная подача кислорода по Периметру и с подогревом, так и с колосниковой решеткой. Если колосниковая решетка – вот обычное горение для зимы, вот сейчас для осени э, у меня с глухим подом горение. То есть э, до 12 часов можно вкинуть чурку, и она 12 часов будет тлеть. Ну, вот как котлы длительного горения, только, ну, будем говорить, немножко, то же самое, только без защемления пламени. Завдяки комплексному підходу в реалізації енергозберігаючих заходів теплове навантаження приміщення будинку вдалося зменшити практично втричі. При 100 таплівамих да, реальних мене ще теплова нагрузка. 30 квадратов. Ну, у меня тут расход, ну, я не могу сказать, ну, очень маленький, как вам сказать. Мне тут чепуху уходит. Вот оно сейчас леет, мы с вами будем разговаривать, оно еще будет леть. Вы уедете, оно еще будет леть. И еще, еще пару часов будет леть. То есть, вот я утром разогрел его, тут он инертный, да, его как бы надо повозиться, разогреть там, не перебрасывать сюда топливо, чтобы он не не давился. Вот он, когда набрал температуру, я сюда вкинул, грубо говоря, чурку, и она будет 10 часов она будет ули-ули-ули-ули, угли, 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 будет гореть, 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 гореть. То есть я поджал тут кислород, получается, тут у меня не, и все, и она будет леть долго. На питання щодо орієнтовного підрахунку витрат на опалення взимку Юрій відповідає лаконічно. Вартість одного заточування ланцюга для бензопилки на один сезон вистачає, і приблизно 5 кіловат годин роботи цього інструменту. Це й усі витрати. Зараз котел працює на будівельному смітті: дошка, брус, гілки, можна палити ганчірки, пластикові пляшки тощо. Ще однією характерною особливістю котла є система вентиляції. Здесь закопана труба, вернее две трубы, сотки, на полтора метра под землей. Полтора метра, там идет стабильная температура, плюс 10. Значит, на улице, когда минус 20, минус 10, воздух проходит сквозь грунт, он нагревается. И по факту там плюс 5 не минус 20, а плюс 5 у него на входе котла. То есть котел не охлаждается и не надо постоянно проветривать топочную. То есть сколько надо котлу, столько он, грубо говоря, и взял. То есть он работает как пылесос. Забирает кислород и выталкивает это все вместе с продуктами горениями, угарным газом, все выталкивает наверх. Новий задум Юрія газогенераторна установка на автомобіль. Цим винахідник збирається активно зайнятися найближчим часом. Тож незабаром, цілком можливо, це стане черговою темою сюжету. І ще однією підказкою: як можна економити енергоресурси?